Я сейчас обращаюсь к жителям Юга и Востока Украины. Дорогие братья и сестры, для нашей с вами страны сегодня настал очень непростой момент. Я бы даже сказал, это момент истины. Сегодня, может быть, даже впервые за всю историю независимости Украины, каждый из нас может честно сказать себе и определить, насколько он любит свою страну, свою Украину. Вы знаете, мы с вами можем иметь разные точки зрения, у нас может быть разное отношение к истории, у нас может быть даже разный язык. Но у нас с вами одна страна и одно будущее. И мне кажется, уже осознание этого одного делает всех нас сильнее. Мы можем не соглашаться, мы можем спорить, мы можем иметь разные точки зрения, но мы одна единая нация. Нас 46 миллионов, мы думаем и действуем в направлении нашего общего светлого будущего. И когда мы будем помнить о том, что нас много, то мы будем непобедимы. Когда мы будем помнить, что мы... Несмотря на все наши разногласия, различия и разности, большая и единая нация нас никто не сможет победить. Я обращаюсь к каждому из вас. Я знаю, что вы верите мне, потому что я видел ваши глаза на наших концертах. Я видел ваши руки, я видел то, как вы пели с нами песни. Я помню все это. Я знаю, что вы верите сейчас тому, что говорю я. И я верю в вашу энергию, в вашу силу и в ваши сердца. И я обращаюсь к вам с двумя конкретными просьбами. Первое. Нам сегодня всем нужно успокоиться, сохранять ясную голову и с этой ясной головой и горячим сердцем идти вперед. Второе. Мы должны быть как никогда едины. Нам не нужно сегодня говорить разные вещи. Нам не нужно сегодня думать о, о том, кто прав, кто виноват. Мы одна страна и мы должны действовать как одна страна. Пока мы вместе, мы непобедимы. Я в этом абсолютно уверен. И я знаю, что вы тоже так думаете. Братья и сестры, спасибо вам за поддержку. Мы всегда с вами. Я всегда с вами. Спасибо.